Razer GSDA Power GD400 поможет качественно и профессионально выполнить аппаратную обработку ногтей и околоногтевой кожи. Размеры прибора довольно компактные, что очень важно для небольших рабочих столов и рационального использования рабочего пространства. На передней панели расположен разъем для подключения ручки, кнопка включения, регулятор скорости вращения и кнопка переключения Forward и Reverse. Модель имеет только ручной режим управления, максимальное количество оборотов в минуту 30 тысяч при мощности 35 Вт. Размер блока 12,5 на 11,5 на 8,5 см.